Печка для казана, она же печка-камин. Почему? Потому что стекло здоровое, у нее большое, широкое стекло. Можно сидеть в кресле и смотреть на огонь, как на камин. А можно использовать как под казани, готовить на казане в ней. Вот эти вот кольца все съемные. Вот это кольцо остается. Оно будет 43 сантиметра под 18-литровый казан. Ну, дальше вот это кольцо 335 миллиметров. И вот эти по уменьшению идут там для сковородок, чайников. Два съемных столика в комплекте. Дымоход 114. Толщина печки всего металла 8 миллиметров. Зольник такой, зольная дверка с регулировкой, с такой подачей воздуха, шибер. Можно интенсивность горения регулировать. Надежная печка. Для людей, ценящих надежные изделия, павелпечи.рф.